погода не позволяет просто рискованно. Пока там мало листов, что, что случится. а подальше еще воды перекрыть. А вот это вот сейчас мы дойдем, чтобы он здесь. Надо... Вот эту скважину надо мыть. На следующий год. Вот, то есть это периодически надо постоянно что-то это самое делать, что-то промывать. Иначе останемся без ничего. Без этих скважин. А... Заходи, здесь тепло. Ну вот и все. Ну, это, вот это вот у нас сейчас установлена аппаратура, которая работает, подает, она обогревает. Но ну, это ж еще, видишь, соединительные работы так не закончили. А скорее всего, что будем запиливать. Это вот для второй скважины. Вот здесь скважина, вот это надо ее мыть. Если мы не помоем, то мы ее не сможем эксплуатировать. И те вот насосы, которые мы поставили, это все будет. Да. Ну а тут сейчас вот простая автоматика стоит функционировать, никому не мешает. У нас, собственно, вот это начало, отсюда пойдет подача воды, потом пошла туда. вот и это, это 570 метров труб, которые нужно мыть. Подача воды осуществляется со скважинами поступает, она насоске подается в вот эти емкости, две. Вот, каждая из этих емкостей на э, 5 кубов, это 10 кубов. После этого с отсюда моторами подается через обеззараживатель вот, воды, убиваются микробы. После этого идет на станцию, на, на станцию там, второго подъема, подается на фильтры и проходит фильтрацию. После фильтрации добавляется еще азот. азот, вернее, вот, вот, азот. И пошла система. Вот, подается дальше, пошла вот по трубе. И пошла система. Вот. И подается в систему. Все. Предусмотрена также запитка воды. Можно подавать воду сюда. Не на случай аварии там или что. То есть ледяное вода подается. И пошла в систему. Мощность производительность 6 кубов в час. То есть практически используя как накопитель будет использоваться вода напорная башня, которая имеется. Вот это позволит постоянно где-то в сутки иметь больше чем 120 литров кубов воды. Вот. ну то есть при среднем расходе по этой системе водоподачи где-то порядка самый большой у нас там потолок где-то 60 кубов это пиковые дни. Вот полностью обеспечивает водой будет вот эту систему которая существует остается к ней что добавить это почистить трубу это жавчины э, то есть вторичное загрязнения будет идти уровень железа будет примерно 0,2 мг на 1 литр те нормы санитарные которые предусматриваны будут автоматическая промывка осуществляется здесь все предусмотрено тогда все будет осуществляться автоматически, сброс в дренажную систему, которая выходит на улицу и будет впитываться в почву. Стоимость этого проекта 186 тысяч. На этом мы только видим эти монтажные работы, плюс еще там те работы, которые выполняются на улице, но не Я солью, мы откроем эту самую и посмотрим, что у нас там получилось. И после того, когда в ручном режиме, сфотографируем еще в ручном режиме. Вот так вот повозимся. Вот. И почему, да тогда -да я говорю, что там уровень должен быть этого фильтрующего элемента приличным, потому что все это дело так как надо сделать. Так-то и все простенькое.